Ребят, всем привет! Сегодня хочу рассказать вам о такой часто встречающейся проблеме, как стук рулевой рейки на отечественных переднеприводных автомобилях. Причины, по которым рейка может стучать, две. Первая – это вот эта втулка. Между втулкой и рашпилем образуется большой ненужный зазор, втулка пластиковая быстро снашивается, и рашпиль здесь, скажем так, болтается, появляется стук. Вторая причина – это упор рейки. Упор изнашивается и образуется стук. Дальше покажу, каким образом. На моем автомобиле рейка застучала где-то после 60 тысяч километров пробега. Пообщавшись с якобы умными людьми, почитав информацию, опять же, якобы умных людей в интернете, все говорили и писали одно, что ремонтировать ее нет смысла, проще купить новую, поставить и забыть, потому что после ремонта не удается ее отрегулировать, либо она стучит дальше, либо руль тяжелый. Изначально я хотел ее поджать вот этой гайкой, вот этим ключом. Но люди же умные сказали, даже ремонтировать бесполезно, проще новую купить. Ну ладно, попробую отремонтировать. Купил ремкомплект, разобрали, вот моя втулка. Втулка, в принципе, в очень хорошем состоянии, она бы еще работала и работала. Проблема у меня оказалась в упоре. Вот здесь видно по пятну контакта, что он немножко подизносился. Он здесь в этой части не плоский, а, скажем так, вот он такой вот, немного выпуклый. У 10-го упора упор он побольше немножко, и сверху одевается вот эта пластиковая вот такая вот накладочка. Она уже плоская. А у 8-го упора ее нету, металлические поверхности трутся друг об друга. И вот в этом месте у меня видно, что немножко упор подносился и образовался лишний зазор. Зазор образовался где? Между вот этой гайкой. Все это дело примерно, образно я покажу, выглядит следующим образом. Вот примерно вот так это все дело стоит на автомобиле, уже на рейке. Зазор между вот этой вот гайкой и между упором должен быть 0,12 мм. Обеспечивается он поджатием вот этой гайки нижней. При износе, даже небольшом износе упора, этот зазор увеличивается до полумиллиметра, у кого-то до миллиметра. И отсюда получается стук. Зазор нужен для теплового расширения. Вот, я изначально хотел ее поджать, но люди же отговорили, люди же умные. Пришлось ремонтировать рейку. Все поменяли, все собрали. Рейка стучит. Поджали вот этой гаечкой. Ну, в данном случае показываю 10-ю рейку, но смысл, я думаю, не поменяется. Так, я думаю, понятно все. Поджали гаечку до упора примерно так, чуть ключик уперся, ага. Тяжело крутится руль. Отпустили, стучит. Дело в чем? Дело в том, что вот здесь, видите, насечки по всей гайке есть. Нужно пометить, сделать пометку на одной насечке и напротив, прямо напротив, на корпусе. Регулировку надо производить очень маленькими амплитудами, буквально по миллиметру, проворачивая гайку, чтобы добиться нужного зазора 0,12 мм. По резьбе видно, да, что эти 0,12 мм можно за 3-4 мм этой гайки поворота. Можно их проскочить, не попасть в эти нужные размеры. Также получилось и у меня. Подтянули ключом, болтается, отпустили, стучит. Вот по 1 миллиметрику двигали, нашли тот нужный зазор. И с тех пор пробег уже 130 километров был, на время ремонта 1060, может быть 65. И никаких проблем к 130 тысячам не возникло у меня с ней. Надо было изначально все-таки ее подтянуть. Следующий момент, совет такой, если ремонтируете, попросите токаря выточить вам вот такую втулку. Точно такую же, только подлиннее. Она в корпус становится без проблем. Дело в том, что длиннее втулка, получается больше площадь соприкосновения втулки с рашпилем. Она стирается быстро, быстрее, чем рашпиль, но
чем больше площадь соприкосновения, тем дольше она будет ходить, тем дольше она будет изнашиваться, ее на дольше хватит. И ни в коем случае не убирайте вот эти резиновые колечки. Слышал я от, опять же, умных людей, что они не нужны там, с ними втулку не поставишь. Колечки эти очень сильно нужны, видно, что они выпирают немножко из корпуса, выглядывают, они как бы поджимают вот эту втулку более плотно, как бы такое пружинное действие создают, поджимают к рашпилю. Если поставить без них, он сразу же застучит. Через первые километры пробега будет здесь стук. Следующий момент. Чтобы при сборке рулевой рейки руль стоял прямо и колеса смотрели прямо, нужно выдержать следующие размеры. Размеры вот эти. 87 миллиметров. Это размер от края рашпиля до центра приводного вала. Сделать это проще на снятом рашпиле. Сразу штангенциркулем померить вот этот размер, где будет выходить. Сделать на каком-то из зубов, либо между зубьями пометку маркером. Поставить рашпиль, ставить в рейку, чтобы он стоял по центру. И установить на место приводной вал. Устанавливать его нужно в таком положении, чтобы при его установке вот эта вот лыска смотрела вправо по ходу движения автомобиля. Вот только при таком положении, при сборке в таком положении этих деталей, руль будет смотреть прямо. Ни влево, ни вправо, и колеса будут смотреть прямо. Что еще сделал я у себя? Раз уже, думаю, разобрали рейку, сняли ее. Вот здесь сверху прямо у вот этой вот зубчатой пары просверлил отверстие, и снизу примерно у упора рейки рядом с этим вот упором просверлил отверстие. Нарезал резьбу и врезал туда пресс масленки, так называемые таотницы. Для чего? Я, значит, считаю, что из трущихся пар, из трущихся деталей, в данном случае там втулка, рашпиль, упор, рашпиль, либо зубчатая пара, со временем смазка вытесняется, выгоняется по краям, и в этих деталях она, конечно, есть, но я считаю, что ее очень мало для нормальной работы этих агрегатов, этих вот пар трения. Врезал туда пресс масленки, и через 1030 после этого ремонта рейки взял шприц с гибким шлангом, немножко туда смазки я добавил, повернул руль вправо, рашпиль вышел влево, загнал сюда смазочки, смазка получилась в этой части. Руль влево поворачивал, рашпиль вместе со смазкой продавливал ее, к втулке продавил, к этой паре ее загнал, и к паре упор, рашпиль. Смазка дошла. Хуже, я считаю, так не будет, только может быть даже лучше. Вот, на автомобиле показываю. Ну, погода сейчас очень плохая, поэтому все грязное. Вот рейка, и вот сверху сама пресс-масленка. Я одел на нее, нашел какой-то защитный такой чехольчик, чтобы грязь, пыль не попадала. В таком же положении снизу еще такая же пресс-масленка врезана у меня. Через их я смазываю рейку. Ну, вроде бы все объяснил, к чему, собственно говоря, видео. Опять же, не спешите с покупкой новой рейки, не спешите ее ремонтировать, разберитесь, в чем проблема. Если проблема вот в этой паре сносился упор рейки, попробуйте ее подтянуть. Но подтянуть, опять же, я показывал только маленькими амплитудами по миллиметру. Попробовать ее подтянуть, если ничего не помогает, если проблема была вот в этой втулке, то, конечно, разберите, поменяйте, все это ремонтируется, никому не верьте, что смысла нет ее ремонтировать. Попросите токаря, найдите токаря, пусть вам выточит втулочку, смажьте туда, хорошо смазки набейте, и, правильно отрегулировав, эта рейка вам еще послужит очень-очень долго. Надеюсь, объяснил понятно. Всем удачи, всем пока.